Сегодня я буду троллить миньона с туалетами. Давайте начнем. Ой, он тут уже. Так, так, он уходит домой. Вот он. Так. Строим туалета прям у его дома. Вот. Так, брышки, бди, доп, скибиди. Так. Он сейчас должен услышать брышки, бди, доп. Вот, он отреагировал. Валим, он меня сейчас заметит. Здесь он меня не заметил. Ну, конечно, заметил. Йоу. Следующий скрипт-туалет это будет... Так, сейчас я выйду сзади и сделаю ему скрипт-туалет. Брышки, брышки, брышки. Он сейчас должен отреагировать. Брышки, вот, он отреагировал опять. Пранк удался. Йоу. Слишком опасно было. Ой. Так, теперь я построю уже джим. Ну, джимена мы оставим на потом, когда сломаем ему дом. Теперь я построю скибиди вот тут скиби туалета. Только он уже будет таким, ну, скибиди камерамен. Так, ребята, вот я построил. Тут. Главное, чтобы меня не заметил. Тут. Мужик, что он там делает? Так, он тут, он дома. Он выходит. Вот он что, по-белорусски говорит. Йоу. И под конец я построю джимена. Тут будет мой себе туалет. Так, ребята, и последний пранк. Ой. Так, сейчас мы ему сломаем дом, пока он будет на улицу. Так, ребята, сейчас будем ломать ему дом. Так, пока что сзади. Он увидел этого джимена. Так, я пока ему разрушу дом. Он повернулся. Йоу! Он меня спалил. Йоу, бежим! У него есть одна винтовка. А нужно спрятаться. Эй, что тут стоишь? Эй. Йоу. Нет. Ой. Йоу, меня залагало, и вот, получается, он мне подсунул мину, и всем пока. Вот такой вот пранк получился.